Рассмотреть вопрос о создании рабочей группы по проверке деятельности УЮН. У нас есть такая группа, мы создали рабочую группу, Дмитрий Александрович, по проверке работы сети сервиса. Есть предложение, мое распоряжение, добавить депутатов и управляющую компанию по Ингульцу и продолжить работу комиссии, то, что мы начали сегодня по сети сервиса. Нема короче. Есть такая комиссия по сети сервису по его бумаге. Уже два заседания прошло, мы посмотрели, отчитывались. Такую же комиссию туда добавить еще по сети сервис по уюту 2011, чтобы не создавать много комиссий, не создавать много распоряжений. Туда моим распоряжением добавить по ингульсу. Нема запрещения. Докладчик здесь Забродский Алексей Владимирович. Есть Забродский? Есть. Да. Нема да. да, Забродский? Я, я хотел бы... Это признан, чтобы мы понимали. понимали я что? хотел бы зачитать согласно закона вот, сами тексты призываемые. И какие ответы? Ну вы же не депутат. У нас есть я понимаю, что это я, все. Это я думаю, комиссия... Есть власти. вопросы, то, что да. люди игнорируют вообще. И мы, я понимаю, то, что люди игнорируют, о том, что согласно закону летом у нас управляющая компания заходит, частная управляющая компания, а мы уже в город, Вот. Нас оставляют с вами один на один государство. Частная управляющая компании будут устанавливать тарифную э, на каждый дом, на каждое это самое, будут заключать доллар, и если мы еще работу не продолжим и не убедим большую часть людей уйти в общество совладельцев домов, там, где они сами будут управлять, вот, большую часть, а у нас их 46 сегодня, самое больше, эту работу мы продолжаем, то тогда просто нам дадут под ваш дом 27-го 2, да или какое делают, под ваш дом, под ваш дом, под ваш дадут управляющую частную компанию, и они просто установят и дальше мы просто. Поэтому наша задача сегодня проверить, заставить уют и сети сервис выполнить свои договорные отношения в полном объеме и убедить жильцу еще и платить да, за услуги. Потому что я сегодня там был на телевидении, какую бы вы оценку дали там нашим э, управляющим компаниям, которые? Я сказал, э, четверку поставить не могу, но натяжку понимаю, что есть вопросы. И много-много вопросов. Если мы сами не будем заниматься переходить на создание СББ, нам просто государство летом согласно законам оставит наши дома и дальше мы будем сами выплывать с Какая вероятность прохождения уют в эти уколители в дальнейшем? Исполкомы районных советов или исполкомы не проводят тендерные все эти процедуры. Значит, будет, и... будут городские э, тендеров, я так понимаю, там будут присутствовать и общественность, наверное, будет опубликовано на сайтах, будет обговорение идти и так далее. Евгений смотрите, мы запросили тендерные условия в городе, в располкоме, Важно, Дважды, Дважды нам пишут, статья 13, идите на с располком. Важно нас отправили. Где эти тендерные условия? Значит, они говорят, что это у вас. У, у нас. Управление благоустройства. <как> То есть мы не знаем, какие обязанности должен <как> выполнять юбилей. Писанина найдут месяц. Нет, мы же принимали с вами полномочия, которые мы берем на юбилей, полномочия, которые берет на город. Он будет съесть. Наши <как> полномочия. <как> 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 потому что мы проводим тендерные, там совершенно нет. Значит, тогда город указывает Они говорят, что обращайтесь к Евгению Викторовичу за тендерные Действительно, было такое обращение Ирины Николаевны, она предложила ответ э, города о том, что обращаться к нам. Значит, подготовлен вам уже ответ на эту информацию. Опять же, мы сослались на <связь> наши общие с вами между межполномашения, где зазначено, что мы осуществляем закупки за э, за бюджетные деньги только для обеспечения потребностей исполкома. То есть э, это закупка на управление фондом, это не наша функция. Управление благоустройством. Да, там выставляет тендерное предложение, тендерную документацию управление и так, так, а почему это у нас ты, ну, конечно, не знаю. <к> 13 Закону, ані ж вам я не писали, що звертайтесь. Вона вам написала, що згідно статті 13 закону України про статус депутатів ви маєте право звертатися з депутатським запитом тільки до своїх корів. Але ж ви ж, але ж ви ж, але ж ви ж, але ж ви ж, але ж Буй.